Жлюка, судячи з вашого костюму сьогодні, у гримерці вашої з Леонідом вирували неабиякі пристрасті. Били, трошечки били, але все добре, пострадав тільки костюм. Леонид, с каким сердцем відпускав вас на сцену, потому что он не приховывает того, что ревнует вас, и говорит про то, что вы сейчас на сцене больше раздягаетесь, чем одягаетесь. Ну Он уже закрывает на это глаза, как-то свыкся. Но есть у него любимые костюмчики, которые он требует носить на кухне. Это один из них. По-моему, его это выдораживает. Что вы робота, чтобы демонстрировать вот такую форму, чтобы одевать такие костюмы? Это, я думаю, что, что мой рецепт вам не подойдет, потому что в первую очередь это нервотрепка в связи с концертами, в связи с работой, с семьей и так далее и тому подобное. Остальное – это много воды, до 4-5 литров в день нужно выпивать теплой воды и раздельное питание, не смешивать углеводы с белками. Когда ты смотришь на ваш пресс и, извините, на заднюю часть, важно себе уявить, что обходится без спортзала и без танцев. На самом деле есть такая у музыкантов поговорка, когда спрашивают, вы репетировали? Музыкант отвечает, пусть репетирует тот, кто в детстве не репетировал. То же самое смогу, могу говорить о, о форме, которая, на ваш взгляд, является идеальной. Я очень много занималась спортом и в юности и ну, до 30 лет очень плотно. А это вот остаточное явление. Я уверена, что вы следите за тем, что происходит сейчас в Украине, что происходит на Евромайдане. Вы не думали поехать поддержать своих львовян у Львов или Киев? В отношении политики я человек очень мелкий. Моя семья – это моя страна. И вот внутри этой страны, моей маленькой, я могу давать советы и принимать решения. Все, что касается масштабов э, таких стран, как Россия, Украина, я советов не даю, потому что это глупо. Не женское это дело. И, и вообще очень сложный вопрос. Все, что касается политики, все, что касается выхода людей массово, сложнейший вопрос.